Друзья мои, всем привет-привет! На этой неделе у нас идет акция на чай легкое дыхание. Стоимость его 1170 тенге. Обычная его цена 1500 тенге. Что хочу сказать о нем. Очень хорошо помогает справиться с кашлем. Очень хорошо помогает, особенно тем, кто курит, чтобы очистить легкие. И хорошо отходит мокрота, когда заболели, очень хорошо отходит мокрота и очень хорошо убирает кашель. Что здесь у нас в составе? Здесь в составе у нас липа, цветки и листья, кусочки яблока, мята, цветки ромашки и душица. Очень вкусный на вкус. Не забывайте подписываться на мой канал, чтобы не пропустить мои новые видео. Всем пока-пока!